Коля, ну где ты лози? Вечером ты меня будешь вытюхивать. Виталик, ты почему опять не опустил ободок унитаза? Потому что я не должен опускать то, что не поднимал. Виталик, а мне сегодня приснилось, что ты от нас ушел. Ну, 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 ну все, Настя, успокойся. Як каже моя мама, дурне спить, дурне сниться. <реклама> Очень смешно. <реклама> Смеяться над женой своего муза. О, смс-ка Привет. Ну, можно в спорт, я люблю. Кстати, если приседать с мешком картошки, то попа тоже будет упруга. Виталик, а ты уверен, что... Твои беременные жены тебя не обманывают. Я ничего подозрительного не заметил. Ну, все капризничают. Значит, все беременны. И что, за завтраком тоже ничего необычного? Да не все, как обычно. Тамара в 6 утра приготовила завтрак, все поили, всех стошнило. Даже меня жутко, жутко. Странно, в 6 утра беременные обычно спят до 9. Ну, я сплю вообще до 12, так я же тоже беременный. <звук> Подожди. То есть ты хочешь сказать, что кто-то из них не беременна и просто притворяется? Ну, Виталик, Я тебе дружеский совет. Проверь их. Я нормальный мусси доверяю своим жінкам. Я за ними следить буду. Да. Ну, разве в троски. Ну, смотри. Давай я помогу тебе. бросай У нас спецзадание. Виталик, на кукурузное поле с тобой я больше не пойду. Хватит мне соли с прошлого раза. Петрович, ну что ты начинаешь? Относись до тебя философски. Просто в твоем организме не хватало соли. И вообще, я по-другому вопрос. Отгадай загадку. Дальше, ближе, дальше, ближе. Бинокль, что ли? О -о -о, да, бинокль. Молодец, знаешь. да бинокль. Виталик, бинокль и оптика дорогая. Еще раз обьешь, не дам. Петрович, а ты чувствуешь, что скоро будет наводнение? Угу. Все грозы позатоплю Ну, люди кажуть, що ну, у тих, у кого є бінок, і вони не жадні, то вода обійде. Спокійно, Коля, спокійно. Ти знаєш, що всі беремені ходять уточкой. Зараз ми подивимося на походки моїх жон і зразу поймемо, хто мене обманує. Непонятно. Коля, ну ты глянь, ты либо все беременные, либо никто. О, эту музыку скоро разовать извините, а вы не подскажете, как метро пройти? Так, девушка, вы все хотите забеременеть? Что, простите? Не надо, да мы не клеится. У меня три беременные жены. Я просто холостыми не стреляю. И вообще, у меня на женщин токсикоз. Так, Коля, давай рассуждать логически. Что ты знаешь про беременных? О, точно! Все беременные часто бегают в туалет. Ну так подожди, я тоже часто в туалет хожу. Я же на беременной. Ладно, сейчас разберемся. Что они роблять? О! Вот это новость! Видно. ну что за новость? Ну, дай посмотреть. Так купи себе бинокль за 200 гривен и дивись. Так, хорошо, ладно, на, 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 давай. Что за новость? Ну, господи, лучше давай. Давай. Да. давай. Да. О, о, о. Да. Так, а что а шо, а шо за новость? Да нет никакой новости, просто я бинокли продаю уже, пять штук упарила. Ну, Виталик, что ты тут делаешь? Ничего, ничего, иди. Иди, иди, иди. Наташа, плюс один. плюс один. А там что, занято? Понятное дело. Так и место пусто не бывает. Ну а ты ж меня пропустишь. А куда же мне деваться? что за два часа по пять раз, с утра тридцать пять раз на троих. Чувствую, до меня вообще очередь не дойдет. Получается, мне надо отдельный туалет. Мы там какой-нибудь… Виталик, и что это? Это будка для Коли. Это шутка, шутка. Це біотоліт. Ну, тому що мені з вами нема куди і розслабитися, тому мені буде свій. персональний. <риклад> Ні, ну, Коля, це вже хамство. Дуже <риклад> <Очень> смішно. <риклад> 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 так, Коля. Цен это би. Це для эксперимента. Что значит для кого? Все беременные, Коля, любят сладкое. Сейчас поставим кусочек тортика на тумбочку. Не беременная сразу прибезет. Коля, я спросил по-хорошему. Ты вообще не силы воли. Так, все, ты провели в эксперимент. Давай, Марс, домой. Алло, Богдановна, кого ты тут высматриваешь? Тихо, Евгения, не мешай. Кульминационный момент. У меня дома просто кабельное отключило, и пришлось у соседа оптику взять. Сейчас вот дивлюсь сериал в окне, в доме напротив. <и> Ой, ух ты! <свят> Теперь понятно, кто его любовница. <свят> это это <свят> что за сериал, вот, Евгения? Это не сериал. Это жизнь. Это <свят> <свят> никто не бежит, а? <свят> Зато торт не свежий. Да не вроде нормальный. А ну. <смех> нормальный. <смех> <смех> Виталик. <смех> где весь наш торт? <laughs> торт? Так откуда я знаю? А може, оно натаса з'їла. Ви диви, як глазки забігали. Я? О, це ж коля з'їв. Так, піду з ним правіду вас підтянуть бесіду. Коля! Андрій сіда! Хтось я ввезтор, а ж паразит. Колі я тобі говорю. чтобы беременных легко вывести из себя. Сейчас проверим, кто из них не беременна. <рес> Виталик, тебе что больше нечем заняться? Виталик, тебе что, больше заняться нечем? Ты уже второй час прыгаешь на батуте. Ты уже второй час прыгаешь на батуте. А ну прекрати за нами повторять. А ну прекрати за нами повторять. Виталик, перестань Виталик, перестань! Ну, и кто из них не беременна? Непонятно. Коля, не надо за мной повторять. Коля, перестань! Коля! Ну? Что там видно? Ну, если отсюда вас смотреть, а. твои глаза очень красивые. Ой. А без бинокля не очень. <звук> <звук> здесь не так громко дысает. В засаде надо сидеть тихо. Цветы со мной в показуху играть. А без меня могут расслабиться и проколоться. Привет, Виталик. Папа? А как ты меня нанесу? Так я уже он спросил, где Виталик. Они говорят, в засаде сидит. Коля спроси, ты ходисать. <laughs> Ладно. тех там дела? Знаешь, мама точно беременна. Не переносит моющее средство. Приходится посуду мыть самому. Папа. А ты молодец. Гершутик работает. Это идея. <laughs> стой. Раз, два. Так, хозяюшки, кто помыет посуду? М? Я не могу. У меня свежий маникюр. А я спать хочу. Ты что, не знаешь, что мы беременны? Самой. Отлично. Що це зразу я? Алоя і м'які Так у мене на алоя алергія. М-да. Так все, а ти і ся ти, папа. Тим болі тобі не привикати. На, Хриценька, тут все. Что дуется? Мне приснилось, что на переезде панду поездом сбила. Так, посмотрим сонники. Бабушкой стану. Коля, ну ты сыны понимаешь. Это вообще последний шанс. Фильм про любовь беременные такие эмоциональные, что точно расплачется. А вот кто не беременный, тут никогда не заплачет. Просто очень трогательный момент, когда терминатор Розплавляється в металі. Не треба трошки прийти в себе передохнути, морить. А цю в тебе но м'яке. Таки в тебе любимо я її руковод. значит? Ты что, не беременна? Ты все это время притворялась? Ну! Виталик, я всегда знала, что ты хороший сыщик. Подождите, а при чем тут э, сыщик? Да твой живот. Ты родила? Да, я не беременна. А что мне оставалось делать? Оставить тебя на растерзание этих двух? Мне надоело играть в эти игры. Раз правда открылась, значит к лучшему. Так? Не волноваться, не волноваться! Я знаю, что теперь нам лучше не видеться. Поэтому завтра я улетаю в Грузию. И так как это мой дом, я предлагаю вам съехать. Ну, все понятно. Так давайте фильм досмотрим, все мы сидим. Залка, конечно. Отак От би була б тройня. Не так хотів трьох дітей. Три коляски, три кроватки. Куля, ну що ти не цінаєш? Що значить, зато тепер можна сильно не тратитися. тратиться. Сколько денег можна сікономити? Да? сэкономленные деньги мы купим бинокль петровицу если ваша жена постоянно капризничает много ест спит по 10 часов в сутки то возможно она не беременна а просто обнаглела